На меня повесили убийство двух гражданских людей в Мариуполе. Я говорю, я этого не делал. Говорит, мы поняли. Сейчас тогда позвонишь домой. Тапик на уши и начинают крутить. Приговорили к пожизненному лишению свободы. Это день приговора моего. Я думаю, как бы если к нам вот так вот относятся, как-то по-особому, то, по то где-то мы что-то правильно делали. Мы стоим костью в горле. Меня зовут Павло. Псевдо мое служил я в 12 крема загин спецпризначению азов служил гранатометчиком встретил войну я в мариуполе 24 февраля 22 год если я не ошибаюсь 5 или 4 утра поднялась тревога начались взрывы и нам сказали боевая готовность как бы началась война мы застались защищать город как бы и мы должны его были защищать это наша была задача. Все были на пределе. Мы каждый пытались выложиться 100, 200, 300, 400 процентов, 1000 максимально. Все же знают, что вот к нам прилетали вертолеты, забирать раненых. И, то есть нам какой-то боекомплект привозили, хоть минимальный. Но дальше уже, когда перестали вертолеты прилетать, ну все. Уже последние дни, ну... Ну если было бы там, там просто с автомата пострелять гранат, все, ничего не было противотанкового или что-то такого тяжелого, что могло помочь. Стояли, держались, как могли. Чи были моменты вичи? Ну, когда хотелось прям опустить руки. Честно, да, были. Но каждый день ты просыпаешься, ты видишь своих друзей, которые рядом с тобой и ты понимаешь, что у тебя нету времени, ты должен выжить. А как бы, мне кажется, это удел слабых просто сидеть и отчаяние ловить, и ничего не делать. Последний день марта тогда я был раненый. Множественная осколочная лица, шеи, грудной клетки, правой руки и ноги. Я стоял днем на позиции. Со мной стояли мои товарищи, по рации слышу что завелась гусянка где-то катается рядом с нами Все такое иногда было в Мариуполе когда вот что-то чувствуешь такое вот что-то произойдет и вот оно как спасало тебя и я понимаю что скорее всего сейчас мне отработают ну, на позицию и я только разворачиваюсь сносит стену и я просто вот так вот падаю и я понимаю что ну, вот все- таки попало в меня. Я пытаюсь открыть глаза, я ничего не вижу, я понимаю, что мне в глаза прилетело. Я чувствую, у меня начинает просто кровь с лица течь. Целый день я еще пробовал на позиции, потому что был близкий контакт и не могли меня забрать. Вечером я уже вышел, меня забрали и уже отвезли на зовсталь, на бункер, то есть лазарет. Чи вистачало вам там медикаментів? Що было в лазарете? Медикаментов очень, очень не хватало, не хватало, потому что много раненых было, у кого-то очень тяжелые ранения были, и вот просто под конец уже всего этого, ну просто люди гнили, люди гнили, это ужасно. Но я не мог выдерживать. Ты вот так просто спишь, лежишь, и всю ночь кто-то кричит от боли. Ну, это, наверное, самое тяжелое, что могло быть вот именно в бункере с ранеными. Врачи, которые там находились, они тоже молодцы, они делали по максимальному, что могли. Но, к сожалению, не хватало. Не хватало препаратов каких-то, не хватало лекарств. Парни просто на характере вывозили все ранения. Что далее было? Как вы узнали про то, что уже будет полон? После лазарета пошел обратно на позицию, потому что я не, наход... ну, не мог находиться там. К нам приходит старший позиции и говорит, что нам сказали сдаваться в плен. Первое ощущение, которое я подумал, ну нет, ну не может такого быть. Каждый из нас отдавал себе отчет, куда мы сдаемся, кому мы сдаемся в плен. То есть э, ничего хорошего ожидать вообще нельзя. В плену я пробыл два с половиной года. Нас привезли сразу в Еленовку. Что там было? Никто не трогал нас, в принципе, на тот момент. Мы же думали, что мы скоро домой поедем. Ну, все вроде бы радовались, смеялись, ну, того, что хотя бы живы остались. Я радовался, например, что вот мои товарищи с Одессы, которые э, со мной ушли на войну, они живы, они здоровы, я их вижу. Во время теракта на Еленовке мы находились на территории Еленовки. Э -э был отдельный барак с нашими который как раз мы называем это «Барак-200». И отдельные, где мы еще находились, остальные азовцы. Забрали 200 человек, мы думали все, что их на обмен повезут. Мы зашли все уже спать, нам сказали, что никто уже во дворе не должен гулять, максимум по одному человеку в туалет. И все, мы в какой-то момент просто слышим, что подкатываются грады где-то ну, вот рядом просто. И начинается стрельба с градов. Момент еще. Какие-то хлопки слышим, и мы слышим, что люди начинают кричать. На то время мы вообще ничего не знали. Вообще нам ничего не говорили, кто как. Некоторых увезли, вроде бы. Некоторых оставили на территории Еленовки. Но их просто отселили от нас, их на яму посадили. То есть никакой было... Мы не могли с ними общаться. На то время мама не знала, был ли я там, потому что никаких списков не давали. Мама в то время находилась вроде бы на работе, она узнала за это, у нее просто начался ну, срыв, истерика. Она начала кричать, начала плакать. Часто изменивали места утримания? Да. Девять раз я ездил. Как до вас ставилось там? Говорили, что Никто вас не обменяет. Вы не нужны своей стране. Вы здесь останетесь. Били, не кормили. То есть большинство людей вот просто возвращаются с плена. Ну это кожа до кости все. Кто-то возвращается переломанным оттуда. У них электрошокеры с собой есть. Еще тапики. Интересная вещь. Это, если знаете, такой телефон, армейский отделяются провода берутся подключаются к тебе и крутишь крутишь ручку пока не позвонит они это называли позвонить домой им нравится просто вот, ну, издеваться над человеком вот и все с другой стороны вот для какого-то сознания чтобы ты на себя дело взял, то есть у меня так и получилось. На меня повесили убийство двух гражданских людей э, в Мариуполе. Мне хотели пришить дело. Я говорю, я этого не делал. Говорит, мы поняли. Сейчас тогда позвонишь домой. Мне накидывают вот этот тапик на уши и начинают крутить. Крутить. И как бы. Я дальше продолжаю говорить, что нет, но ну, я этого не делал. Ну, и в какой-то момент просто я понимаю, что надо хотя бы домой вернуться ну, живым здоровым, но ну, здоровья не было, крепиться дальше, поэтому пришлось взять. Это день э, приговора моего, э, фотография, которую делал прокурор, ну и в принципе тут это вроде бы телеграм канал какой-то был, где выложили вот это э, с надписью, что еще одного бойца Азова РФ приговорила к пожизненному лишению свободы. Это ж ну такая Хоча й примарна, але все-таки можливість для ваших рідних дізнатися новини про вас. Вони ж бачили так тоді бачили. Да, Больші людей відділи. І відео, которые со мною записували, інтерв'ю його як как би бы теж в інтернеті відділи. Тобто, всі мої родни, всі мої знайомі відео і повіли, що мене ну, приговорили к пожизньому рішенню свободи. А розкажіть ще про побутові умови. Чи була якась елементарна гігієна? Максимально никакой. Максимально. Мы там почти год просидели в Донецке. Нас за этот год раза три только в баню сводили. Никаких зубных щеток, пасты какие-то, плесень на стенах, голые нары. Ты вот так вот. Самое веселое это было, когда вот не застекляли окна. А если даже застекляли, там вот такие вот были трещины. Ну, вот в стекле просто. Зимой. Я вот, допустим, сидел, у меня были какие-то подштанники легкие, футболка и тапочки. Кто-то из парней в шортах был. В шортах, в носках, даже без тапочек. Летом ты думал, вот как бы уже быстрее ночь, там, чтобы уснуть, потому что жарко. А зимой ты ночью думал, как бы уже быстрее день, чтобы хотя бы подвигаться немного по камере, ну, я не знаю, поприседать, что-то сделать, потому что холодно. А чем вы занимались в полоне? Ничего, стояли. Места были такие, что мы просто целый день стояли. Нам нельзя было сидеть. По камере вперед-назад, ходишь, вперед-назад. Все. Были места, где на бараке можно было сидеть. То есть тебя вытаскивают с камер, ты сидишь на бараке. У тебя есть дворик, ты можешь выходить погулять хотя бы. Ну, тогда да, ты себя как бы хоть немного человеком чувствуешь. Хотя бы солнце увидел почти за год. А в камере с вами были те же зовцы, так? Были разные. Были ребята с Азова, были какие-то морпехи, были э, пограничники, ну, солянка сборная. А чи відрізнялось ставлення до вас вид э, від ставлення до інших э, ваших побратимів? Тільки через те, що ви Азовець? Да, да, очень э, отличалась. Ну, я думаю, как бы, если к нам вот так вот относятся, э, как-то по-особому, то где-то мы что-то правильно делали для себя, что им аж неприятно вот так вот, что мы стоим костью в горле. Пытались как-то, я не знаю, словами как-то, там где-то могли ударить еще больше раз. Чи давали вам возможность связаться с родными? Нет. Ну, максимально нет. А чи приходили до вас представники Червоного Христа? Нет. Чи ви мали доступ до новин? Що ви знали взагалі про Україну? Що тут відбувається? Я не знав, що відбувається. Я дуже волнувався. Я волнувався за свою сім'ю. А що думали тоді? Що там Одеса вільна? Чи Одеса в окупації? У мене часто спрашували на допросах, откуда я. Я говорю, я з Одеси. Я говорю, так це ж русський міст. Я говорю, ні. Как бы, с чего вы взяли? за что очень часто как бы били. И самое веселое, что мне нравилось, это когда мне говорили за 2 мая. И мне говорят, это ж ты там кидал коктейль Молотова. Я такой прокручиваю немножко. Я говорю, а мне 13 лет было как бы. Я, ну, я там не мог быть. Говорят, ну ты там уже был. Я говорю, нет, не был. Ну так там твои родители были. Они найдут до чего докопаться, вот, чтобы вывезти тебя как-то, не знаю, чтобы найти какую-то причину, чтобы побить тебя. Как вы знала про свое извильнение? Я честно думал, что мне ну, везут куда-то еще второе дело делать, потому что это практиковалось у большинства ребят. Ну практикуется до сих пор, я думаю. Ну вот просто человека посадили, его через некоторое время вытягивают. И делают ему еще одно дело. Мы едем, я слышу самолет. Тоже, опять же, вот это ощущение внутри, может, все-таки обмен. А потом я сижу и сам себе говорю, ну, Паш, не может быть так все хорошо. Ну, не может просто этого быть. Нас выводят, накидывают мешки на голову, садят в самолет. И я просто уже понимаю, что все-таки да, скорее всего, обмен. Что было, когда до домой? Ничего. Не было никакого восприятия. Я просто не мог понять, что вообще произошло. Я вот... Я так вот так... Ну, я просто хожу и думаю, может, это сон все-таки? Я сейчас проснусь и я опять снова в камере. Сегодня вот даже... Я сегодня иду по городу, я понимаю, что я только недавно он там вот был. Вот, и вот, как в момент вот вся вот эта пролетела перед глазами, и у меня такое восприятие: я сейчас могу делать все, что я хочу, нету вот этих рамок, которых нас загнали там. И иногда вот не верится просто, ну вот э, осознание какого-то такого минимального даже нету, ты вот просто сидишь и думаешь, блин, я все-таки вернулся домой. Что было что-то такое в полоне, чего прям наибольше хотелось, про что вот Больше всего хотелось это, наверное, нормально поесть и вернуться просто домой. Э, вот обычные людские какие-то потребности: это э, сходить в нормальный душ, поспать хорошо, поесть и просто вернуться домой к родителям, к семье, к родным, к любимым. Все вот эти мелочи жизни ты начинаешь их по-другому вообще на жизнь смотреть и замечать. Первый год это было тяжеловато а ну, два и выше – это вообще, я не знаю, ну, очень тяжело оставаться собой и вообще держать себя в руках после этого. Помогали мои побратимы, которые были рядом, мы поддерживали друг друга. Помогала какая-то вера, что все-таки когда-нибудь я вернусь домой, и все-таки меня ждут мои родные, мои родители, мои любимые. Вот это очень грело душу, и как бы не сломаться там. Не сломаться, оставаться человеком. Вы ходите на акции поддержки полоненных и зниклих безвесты. Чему вы это делаете и чи дійсно це важно и чи дійсно это может допомогти повернути всех? Не помнить, не говорить за это, за вот эту трагедию, мне кажется, это неуважение. Это неуважение к воинам, которые защищают. Это помогает, я думаю, потому что как бы об этом говорят, не дают забыть про людей, которые защищали Азовсталь и Мариуполь. Это очень важно.